Как же лечить храп? Большая проблема. Берете капусту, натираете на мелкую терку, смешиваете напополам с медом. 1 столовая ложка перед сном съедаете. Делайте это каждый день. Через месяц храпеть перестанете. Вот проверенный способ такой. Так. Здравствуйте, Андрей Андреевич. У ребенка лямблиоз. Чем лечить? Великолепный препарат называется лизоцин. Великолепный препарат. Лямблиоз, амебиоз, заболевание гастрит. Великолепный препарат. Восстанавливает уровень гастрина. Снижает и повышает, если необходимо, уровень пепсина. Спасение для желудка. Натуральный природный антибиотик. Лизоцин. Амебиоз. Лямблиоз. Устраняет быстро. 1 таблетка 1 раз в день утром натощак на протяжении 1 месяца. Здравствуйте, Андрей Андреевич, помогите. Проросшая пшеница при восстановлении цикла не поможет. Проросшая пшеница при восстановлении цикла не поможет. Дело в том, что для того, чтобы восстановить цикл, необходимо понимать, из-за чего происходит дисменорея. И она может быть как раз заболеванием как раз высокого альдостерона или высокого тестостерона, низкого прогестерона, или даже там недостаточного эстрадиола. Может быть альдостерон высокий, тестостерон высокий, низкий прогестерон. То есть вам необходимо сдавать гормональную панель.